Стоишь себе спокойно на кухне, и вдруг появляется... Здорово, Рома! Посмотри, какой у него костюм. Человек просто на глазах превращается в велосипедиста. Ты посмотри. Миша. Что, про дикую жизнь, да? Да. Star Wild? Stay Солнце. Wild. Оставайся Нет солнца. диким. Солнце? Нет солнца. Вообще огонь, смотри. Ой, как ты. Слушай, ну в таком костюме надо прям сегодня куда-то выезжать. У меня еще один есть для тебя. Желательно на неделю. Вот такой комплект? Да. Только с красным, черным. Да я посмотри, Как я я пузатый. буду выглядеть в нем как... И я пузатый тоже. А показать эротику? Ты снимаешь? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ниппель. Ниппель один. Ниппеля поотлетают сейчас от Ниппель такого. 2. Спорт просто. Просто спорт. Выйди на солнышко, чтобы тебе было видно хорошо. Вот так в ромашечках, да? Глянь, какая лапочка просто. Собака в шоке даже, смотри, сидит куда. Я, говорит, этого мужчину в таком костюме не ожидал увидеть. Один любитель активной жизни учит другого любителя. Он, говорит, показывает свою самодельную спальню. Надо правильно любить. Как надо правильно спать на природе. И что, классно? Но ты выбрал свой путь, ты все, ты велосипедист уже. Да. У меня метр Аскет. 85, я тут помещаюсь идеально. Ширина 120. Как два 60-сантиметровых каримана. Все Да. по стандарту. Логан же когда делали, они звонили палаточникам, говорят, как сделать, да? как сделать. Да, не спрашивали. Типа, 120 делать или 130, или 120 достаточно. Да. Тут как бы оно идет 100, ну из-за вот этих. Да, понятно. А потом там... Человек хотел купить себе Volvo 940-ю, старую. Бюджет был очень ограничен. Я говорю, слушай, ну ты сейчас потратишь на Volvo деньги, как бы небольшие, да? Но ты потом задолбаешься ее ремонтировать, тебе нужна машина более бюджетная. Или обрати внимание на Логаны, на универсалы. Он вообще на них не смотрел и не рассматривал как вариант для покупки. В итоге он покупает Логан. Мы с ним познакомились вот при первой встрече. Я ему порекомендовал Логан. Он прислушался, купил Логан. Абсолютно недорогой автомобиль в обслуживании. Он на нем катается. Вот, почти всю Европу уже исколесил. Куда вы едете сейчас? В Ольденбург поедем. А что, не хотите догнать нас? Я не знаю. Корова там мороженое раздает. А, в мороженое? Ну, прогуляться будут ребятам Ольденбург показать. Кто-то улетает в отпуск. Скоро и мы это сделаем вместе с Михаилом и с нашими велосипедами. Ну, прикольно, слушай, как бы. Я думал, что будет фигня, а это... Не видно этой, да, силиконовой фигни? Нет, видно, вот эти вот две подушечки на жопе, видно. Ну, удобно. Да? Реально, садишься, все. Вот даже на кочках я еду, я не чувствую. Если раньше я привставал, то сейчас как бы нормально. А так, может, ты должен чувствовать? Не? Все резина здесь. Резина тоже, все про резину. Ну, хорошо. Вот видите, Михаил идет по пути байкпакинга и вот такой вот супер-мега удобной одежды специализированной. Комплект есть, такой же. А я еду померить. вот в штанах. У меня классический обвес, боковые сумки Я будут. тебе серьезно говорю. И Можешь померить второй. никаких памперсов у меня, только Брукс. Только Брукс. Ну, я тебе серьезно. Это две разные системы. Миш, ты будешь вот так ехать, а я буду ехать по-другому. Почему? Не, именно вот когда мы будем с тобой по Ну, я в памперсе когда-то. Когда жара, ты будешь вот так вот ехать, тебе комфортно. Че, по кайфу. Ну, я померяю, хорошо. Ничего не я мешает, попробую. ничего тебе нету, тут шлейки, как бы, все. Не, ну у меня нет таких сисек волосатых просто. Слушай, ну что должен сказать? Весной Ольденбург катастрофически хорош. Прям все такое яркое, зеленое, в цветах. Вот мы только приехали на машинах так слегка прогуляться. В пасхальный день вечером мы должны вернуться в свой городок для того, чтобы смотреть традиционное пасхальное кострище. Соберется весь поселок. О, а мои ребята, вон, смотри, встретили гусей, сородичей своих. Чтобы вы понимали, друзья, следующий текст, который вы услышите, мне написал чат GPT. Сегодня мы оказались в Ольденбурге. Это город в Нижней Саксонии, в северной части Германии. Население около 170 тысяч человек. И если вы сейчас думаете, что это шумный и суетной город, то нет. Мы приехали в воскресенье, а это значит все закрыто.
Магазины закрыты, аптеки закрыты, даже булочка прячется от покупателей. Работают только отдельные кафе и те, будто из-под палки. А людей на улицах, ну, скажем так, если вы интроверт, вы почувствуете себя здесь как дома. Зато гулять идеально. Улицы пустые, воздух свежий, и можно спокойно рассматривать старинную архитектуру. Кстати, немного истории. Ольденбург впервые упоминается в 1108 году как крепость на перекрестке торговых путей. Уже в средние века здесь правили графы, а позже герцоги Ольденбургские. Один из них, между прочим, стал даже королем Дании. В центре города до сих пор стоит Ольденбургский замок. Он пережил пожары и перестройки, и сегодня служит музеем. Исторический центр – это большая пешеходная зона, где тебя никто не собьет, кроме разве что велосипедиста на спешке в кафе. Велосипедов тут очень много, и если у тебя нет своего, местные смотрят с сочувствием. Или с подозрением. В городе уютно, тихо и как-то очень по-немецки. Все аккуратно, чисто и ни одной лишней трещинки на фасаде. Здесь нет вау-эффекта, но зато есть стабильность, уют и легкий запах кофе из-за угля. Ольденбург не кричит, а шепчет. Не торопись. И если вы хотите просто погулять, подышать и почувствовать, как живет тихая Северная Германия, это место идеально. Особенно в воскресенье, когда никто вам не помешает. Даже продавцы булочек. А это вот, ребята, легендарное ольденбургское место. Корова, видите, которая продает мороженое. Интересный магазин, в котором ты мороженое набираешь просто сам, какое хочешь, как хочешь украшаешь, потом просто на кассу приходишь и платишь по весу. Неважно, какой тип мороженого ты для себя выбрал. Видишь, как все это происходит. Подошел себе, накачал мороженого сначала. Вон, веганского, например, с цитроном. Шоколадного, какого хочешь. Потом притрусил, чем хочешь. Риса нет здесь просто сырого, хочу рисом притрусить. Сырого? Да, сырой рис. Не, вареный есть только. А гречки нету, Нет, это ж немцы, они гречку не едят. к сожалению. Но это же итальянская мороженица. Кстати, я смотрел, вот просто интересно было, если по франшизе открыть вот такое же заведение, но в другом городе. И знаешь, сколько в Германии таких мороженец? Ни одной, кроме этой. Кроме как здесь? Ни одной нету. Вот именно под этой маркой. Серьезно? Да. Подходит к завершению наша ольденбургская прогулка сегодняшняя. И уже почти мы вышли из старой части города, из центральной его части. Я обратил внимание на это здание 16 века постройки. Посмотри, как красиво сделано. В 100 раз его видел, но никогда так не снимал. Некому показывать было. Но самое интересное, мы только что оттуда шли, я его снимал чуть раньше. И ракурс был совсем другой. Мы вернулись из Ольденбурга в свою деревню. Дороги здесь поперекрывали. В связи с чем? В связи с тем, что будет пасхальный костер огромный. И там сейчас музыка играет. Нам буквально 300 метров осталось дойти. Сейчас все покажем изнутри. Все пиво, сосиски, колбаски и так далее. Смотри, как красиво. С ума сойти. Смотри,
Смотрите, это какашечная станция. Есть пакеты здесь бесплатные. Собака насрала, даже вот так на природе. Ты обязан какаху убрать за своей собакой. Или не заводи собаку. Смотри, пожарные здесь поставили даже свою пивную. В костюмах прямо, в рабочих своих. Наливают. Здесь дети могут... здесь специальные дети, Здесь существует при пожарной части специальный клуб любителей пожаротушения. но это не я. Ну да, ну, Я программист. ну нет, но любитель. это какая, знаешь, такая, типа, они здесь просто собираются, помогают пожарным, как добровольцы, вот, добровольцы. Да, но я не добровольец. Да, меня приглашали сюда, но я тогда вообще еще ничего не соображал, поэтому я не пошел. Прикольно. Молодец, мальчик. Я думал, у тебя есть. Здесь есть сцена, там есть диск-жокей и другие виды музыкантов. Еще один пивняк, картошка фри и сосиски. Добрый вечер. Давай вот так подержи, а я зайду в кадр, чтобы было видно по моему росту. У меня приблизительно 4 метра рост. Сейчас посмотрите, какая куча огромная. По сравнению со мной. Это с Олимпиады приехали? Да, с Олимпиады уже вот делегация приехала прямо из Афин. Вон они идут там, несут факел. К сожалению, мы далеко стоим и не сильно хорошо видно. Я подойду поближе. Поджигать всю эту кучу будут под AC/DC. Сейчас вам все покажу. Смотрите.